идет Новый год. И даже если ты под елкой, вставай вперед. Мы набираем высоту, поднимаясь выше. Новый год встречаем, мы идем, слышишь? Дышим холодным воздухом, ну и что? На улице гуляем в красном и пальто. Пустошаем бутылки, наполняя бокалы. Новый год, ребята, что еще надо? Надо бы пойти взорвать пару петард, налить стакан 100 грамм, выпить. И я рад еще тому, что мы сегодня все вместе собрались на этом ежегодном фесте. Вести летят по миру с каждым часом быстрее. Дед Мороз со Снегуркой поздравляют детей. Вьюга метель закружит, она здесь участник. С Новым годом, мир, пришел наш праздник.